а в частности читательской грамотности на уроках литературы. Уважаемые коллеги, позволю себе начать семинар с фрагмента из рассказа Антона Павловича Чехова. Конечно, вы замечательно знаете и этого героя, этого литературного персонажа, и этот фрагмент тоже. Но обратите внимание, пожалуйста, на вопрос, который можно адресовать детям. Итак, было у этого героя странное обыкновение – ходить по нашим квартирам. Придет к учителю, сядет и молчит, и как будто бы что-то высматривает. Посидит эдак молча час-другой и уйдет. И это-то у него и называлось поддерживать добрые отношения с товарищами. И ведь очевидно, ходить к нам и сидеть было для него тяжело. И ходил он к нам только потому, что считал это своей товарищеской обязанностью. Уважаемые коллеги, конечно, этот фрагмент построен гениально. Мы с вами видим повторы глагола «ходить» и каждый раз осознаем, что он приобретает новый смысл, новый оттенок. Однако, несмотря на это, в этом фрагменте вряд ли ребенок найдет в прямом виде, в явном виде информацию о том, что значит поддерживать добрые отношения. Мы с вами в данном случае понимаем, что вот эту информацию о том, как поддерживать добрые отношения, ребенок может только найти в подтексте, в иронии автора. Уважаемые коллеги, итак, мы с вами будем говорить о формировании читательской грамотности на уроках литературы. Прошу прощения, уважаемые коллеги, за фон. И заодно попрошу и еще кого-то из подключившихся отключить свой микрофончик, второй микрофончик, для того, чтобы у нас не фонило. Благодарю вас, коллеги. Итак, уважаемые коллеги, первое методическое затруднение, точнее говоря, их несколько, с которыми сталкиваются учителя русского языка и литературы, тогда, когда мы говорим о функциональной грамотности и о функциональном чтении, это затруднение, связанное с тем, что мы никак не можем приравнять и не должны приравнивать функциональное чтение, читательскую грамотность к литературе как искусству. Мы с вами понимаем, что литературное произведение – это особый мир. Это мир образов, которые создаются не только на страницах книги, но и которые появляются в воображении читателя. Это, конечно, мир очень глубоких смыслов. Литература – это мир эстетического любования. И читая произведение, мы, конечно, понимаем с вами, что мы так или иначе, но поддаемся этому желанию получить эстетическое удовольствие. Конечно, литература – это очень субъективный мир чувств. Литература – это еще и то чтение, которое нам позволяет познавать себя и, собственно говоря, обретать в себе человека, понимать, что мы и есть человек. Уважаемые коллеги, кроме всего прочего, литература позволяет нам накопить тот духовный опыт, который потом мы используем для того, чтобы решать сложные жизненные вопросы. Разумеется, литературное произведение – это диалог. Это диалог не только с автором, но это мысленные диалоги с героями. Коллеги, а вот тогда, когда мы говорим о читательской грамотности, мы, конечно, в большей степени имеем в виду те научно-популярные, научно-учебные тексты и те публицистические статьи, которые наши ученики анализируют на уроках. Это, разумеется, биографии, литературно-критические статьи и очерки. Это определение понятий, которые дети изучают на уроках литературы. Это исторические сведения о родах, о жанрах, о литературных направлениях. Это мемуары, потому что мы к ним тоже обращаемся на уроках литературы. Это разные историко-культурные комментарии. И мы с вами понимаем, что чем дальше мы уходим не то чтобы только от эпохи Пушкина, но даже от времен Михаила Афанасьевича Булгакова, эти историко-культурные комментарии становятся очень ценными. Коллеги, разумеется, это интервью с автором. Разумеется, мы понимаем с вами, что эти интервью в большей степени, конечно, важны при изучении литературы 20 и 21 века. Почему? Да потому что этот жанр развивался в это время. Но, тем не менее, мы ведь с вами обращаемся к письмам Александра Сергеевича Пушкина, к дневниковым записям Льва Николаевича Толстого и других авторов, разумеется, тоже.
Любая рецензия, например, к спектаклю или по спектаклю, аннотация – это ведь тоже те материалы, которые мы с вами используем для того, чтобы развивать в наших детях читательскую грамотность на уроках литературы. Уважаемые коллеги, конечно, я при этом не отменяю ни в коем случае необходимость применения приемов смыслового чтения при изучении литературного произведения. Они очень важны. Они помогают не только мотивировать ребенка, но еще и подготавливать его восприятие. Но, тем не менее, давайте будем понимать, что мы не можем уроки литературы сравнять только с теми уроками, на которых формируется читательская грамотность. И да, и в то же время нет. Мы понимаем с вами, что уроки литературы гораздо более глубокие. Итак, уважаемые коллеги, я, разумеется, понимаю, что вы осознаете, что такое сплошные тексты, и позволю себе привести в пример не сплошные тексты. Перед вами буклеты, которые составлены по принципу инфографики. И вот на этих буклетах представлены памятники Лермонтову, Александру Сергеевичу Пушкину. По сути, представлен путь Михаила Васильевича Ломоносова из Холмогор в Москву. И есть путеводитель по музею в селе Константиново, который посвящен музею, который посвящен Сергею Александровичу Есенину. Это продукты детской работы, но тем не менее мы понимаем, что перед тем, как эти продукты появятся, разумеется, с такими несплошными текстами должны поработать и дети. Уважаемые коллеги, ну теперь давайте обратимся к самому понятию читательская грамотность. Я позволила себе процитировать слова Якова Борисовича Княжнина. Посмотрите, это конец XVIII века. И Яков Борисович Княжнин в свойственной ему манере, немножко ироничной манере, говорил вот о чем. Читается трояким образом. Первое – читать и не понимать. Второе – читать и понимать. Третье – читать и понимать даже то, что не написано. Коллеги, мы понимаем с вами, что аж с XVIII века, с конца XVIII века поэты, драматурги, писатели размышляли уже о том, насколько они ценят читателя, который умеет понимать подтекст. Коллеги, ну вот как раз работа с концептуальной и подтекстовой информацией лежит в основе заданий, которые мы с вами используем на уроках для того, чтобы развивать читательскую грамотность. И вот если мы с вами обратимся к публикациям ПИЗа 2018 года, то мы можем свести читательскую грамотность вот к такой формуле. Читательская грамотность – это есть грамотность, которая направлена на то, чтобы у детей развивались умения понимать прочитанное, а это значит извлекать весь массив информации. Вот мне очень неловко сегодня использовать слово «информация» по отношению к художественному произведению, поэтому, коллеги, прошу меня понять в этом смысле. Читательская грамотность, конечно, еще и подразумевает развитие умения использовать тот материал, который мы накопили на уроке литературы, но в частности для оценки не только поведения Элен Курагиной, но, может быть, и для оценки своего поведения, для самооценки, может быть, и для оценки поведения окружающих людей тоже. Коллеги, ну и, наконец, читательская грамотность предполагает, что наши ученики научатся оценивать тексты. Разумеется, они не критики, но при этом на уроках литературы мы с вами можем создать гильдию критиков. Но, конечно, эта гильдия будет опираться на лучшие классические образцы литературно-критических статей и историко-культурных комментариев. И, разумеется, первые их работы, они будут очень подражательными, но, тем не менее, и это тоже будет здорово. Уважаемые коллеги, посмотрите, пожалуйста, на схему, которая тоже представлена на слайде. И это тоже, конечно, разработка специалистов, которые создают контрольно-измерительные материалы ПИЗа. Теперь посмотрите, пожалуйста, на группу умений, которые выделены в мониторинге формирования и оценки функциональной грамотности Министерством просвещения Российской Федерации в 2021 году. Вот как раз после того, как ПИЗа была проведена в 2018 году, это исследование было проведено в 2018 году, вот как раз и появились такие подходы уже к анализу, к оценке и к осмыслению видов читательской деятельности. Вот посмотрите, уважаемые коллеги, на 4 группы умений.
Первая группа как раз предполагает, что ученики научатся определять место, в котором находится необходимая ему информация, им информация, научатся представлять эту конкретную информацию. И вот как раз на уроках литературы мы с вами понимаем, что эта информация может быть представлена в виде гиперссылки. Допустим, ребята читают фрагмент, который посвящен сборам Наташеньки Ростовой, Натальи Ростовой на бал, на первый бал. И они замечают детали, которые касаются платья Натальи Ростовой, Наташи Ростовой. И отмечают, что это платье было украшено цветами, в том числе и в волосах. В прическе тоже были цветы. И вот как раз здесь-то может появиться гиперссылка, потому что нужно будет объяснение, такое историко-культурное объяснение, а почему именно эти цветы и почему именно этого цвета должны были подобрать барышни незамужние, которые отправлялись на свой первый бал. Вот она информация, которая будет важна для понимания состояния Наташи. Уважаемые коллеги, вторая группа умений – это, собственно, интеграция и интерпретация текста. Вы, безусловно, видите на слайде примеры умений, которые входят в эту группу. Ну и для нас, для учителей литературы, здесь вот что очень ценно. Ученики на наших уроках имеют возможность не просто определять замысел автора, а имеют возможность соотнести замысел автора, предположения, которые они высказали о замысле автора, с его же дневниками, с его же письмами, например, редактором. И в данном случае мы с вами знаем, что очень много писем осталось после Федора Михайловича Достоевского, и эти письма как раз вот и были адресованы редакторам. И в частности, несколько идей, которые заложены в романе «Преступление и наказание», мы с вами как раз и находим в этих письмах. Уважаемые коллеги, следующая группочка умений, которые входят в читательскую деятельность, это группа умений, направленных на осмысление и оценку текста. Уважаемые коллеги, здесь здорово, если у ваших учащихся есть возможность в бумажном виде или в электронном формате получать материал, который связан с оценкой, критической оценкой читателей разных эпох. Одно дело то, как отнеслись к появлению «Бесприданницы» Александра Николаевича Островского в XIX веке, и другое дело, как воспринимает эту пьесу сейчас, уже в 21 веке. И можно ребятам предложить поработать с рецензиями вот как раз на современные спектакли, на современные трактовки. Уважаемые коллеги, у нас есть театральные студии молодежные в разных городах. И вот одна из молодежных студий в Калуге, ну, в частности, трактовала образ Ильи Ильича Обломова и его слуги Захара следующим образом. На сцене они, эти герои, вообще не двигались, но при этом все общение и с Андреем Штольцем, и с Волковым, и с Судьбинским, и с Алексеевым происходило через ноутбуки, то есть в виртуальной среде. Вроде бы времена изменились, а ведь нежелание человека что-либо менять в своей жизни осталось. Илья Ильич перенесен волей этого театрального объединения, да, скажу так, волей этого театрального объединения перенесен в наше время, но тем не менее типичные черты у него остались. Коллеги, и вот следующая группа умений – это группа умений, связанная с тем, чтобы ученики научились использовать информацию, которую извлекли из текста. И вот в данном случае тоже, конечно, очень важно подбирать такие материалы дополнительные к литературным произведениям, чтобы учащиеся могли, например, выявлять связь между фильмом и между самим произведением, то есть, по сути, между экранизацией, прочтением режиссера, сценариста, актеров и, собственно, самим текстом. Итак, коллеги, перед вами проверяемые виды читательской деятельности, группы умений, которые входят в эту читательскую деятельность. Но давайте обратимся непосредственно к первой группе. Итак, какие же задания мы с вами можем использовать для того, чтобы дети научились извлекать фактологическую информацию? Вот для того, чтобы дальше говорить об этом, еще раз упомяну, что мы имеем в виду, что ребенок на уроке литературы, ученик, работает с текстами разных стилей. Это научный и публицистический стиль, и это, собственно, художественные произведения. Вот какую же фактологическую информацию можно извлекать из текстов научного и публицистического стилей?
Конечно, это важная информация об эпохе. Мы с вами понимаем, что если ребенок осознает, в какую эпоху создано произведение, то он осознает и то, к каким дополнительным историко-культурным материалам нужно обратиться. Разумеется, если ученик понимает, на каком этапе творчества было создано то или иное произведение, вот если, например, он соотносит возраст Ивана Сергеевича Тургенева и Николая Петровича Кирсанова, то он, конечно, понимает, что и герой, и автор были примерно одного возраста. И того, и другого волновали не только отношения с младшим поколением, но и, по сути, вот то, что происходит с культурой, с русской культурой, с духовной культурой. Действительно ли так легко от нее отказаться и придет ли что-нибудь на смену этой культуре? Более того, и героя, и автора очень волновало то, действительно ли наука может решить все вопросы, абсолютно все вопросы. Действительно ли наука способна дать ответы на глубокие философские вопросы человека. Понимая, в каком возрасте было создано это произведение, в каком возрасте автор находился, да, мы, конечно, можем говорить о том, что автобиографические мотивы здесь тоже проявляются. Итак, в текстах научного, публицистического стиля дети еще могут поработать с разными фактами творческой биографии, собственно, обратиться к истории создания произведения. Они, разумеется, могут поработать с заданиями на соотнесение точек зрения критиков, ну и, конечно, могут найти те культурно-исторические реалии, которые им помогут понять, почему Герасим все-таки подчинился барыне, хотя протест он проявил, но в другой форме. А вот Татьяна, служанка, и вовсе протест проявить не могла, в принципе не могла. Уважаемые коллеги, если мы будем говорить о фактологической информации в художественном произведении, то и здесь мы с вами, конечно, обнаружим очень важные моменты. Разумеется, важно с детьми обговаривать то, в какое время и в каком месте происходит действие произведения. Какая цепочка событий была представлена автором и почему именно в этой, а не в какой бы то ни было другой хронологии. В каком статусе находится герой? Ну вот, в частности, о Евгении Васильевиче Базареве большинство критиков говорят о том, что сложно восстановить, уточнить, да, его статус, потому что, с одной стороны, аж 15 душ есть у Арины Власьевны и Василия Ивановича, у родителей Евгения Васильевича, но а сам-то он кто? По происхождению. Сложно здесь говорить, да, понятно, что в большей степени похож на разночинца, но если у них есть слуги, если у них есть крепостные, то что это за дворянство? Не потомственное? Тогда какое? Вот такие непраздные вопросы могут возникнуть у детей тогда, когда они тщательно анализируют роман Ивана Сергеевича Тургенева «Отцы и дети». Коллеги, разумеется, мы с вами понимаем, что фактологической информацией являются и описательные, и повествовательные детали в художественном произведении. Ну и кроме всего прочего, мы с вами понимаем, что фактологическая информация является, собственно, фамилии, имена, отчество героев. Вот тогда, когда у детей нет возможности эту фактологическую информацию закрепить, да, в разных заданиях, повторить, обобщить, то, конечно, они начинают допускать фактические ошибки в фоновом материале, ну вот как раз в рамках итогового сочинения и в рамках сочинения на едином государственном экзамене по русскому языку. Итак, коллеги, вот сейчас на слайде перед вами представлены и задания, и те факты, которые могут ребята обсуждать, не только извлекать, а обсуждать их значимость при изучении литературного произведения на наших уроках. Коллеги, вот посмотрите, собственно, на задания, тоже примеры заданий на извлечение фактологической информации. Эти задания сформулированы к параграфам, к учебным параграфам в учебнике 9 класса. Ну вот посмотрите, пожалуйста, одно из заданий, что такое направление. Коллеги, задание сложное, потому что мы с вами знаем, что в наших учебниках даны, конечно, определения понятия, что такое романтизм, что такое классицизм, сентиментализм. А вот само понятие направление, но вот найти его будет очень сложно. И вот тут-то как раз мы переходим к третьей группе
навыков, да, учащихся, которые входят в читательскую деятельность, это вот как раз группа умений на оценку текста. То есть мы, по сути, ждем от детей ответ по поводу того, что нет такой информации, а коли ее нет, то это как раз поле для формулировки развернутого ответа, например, при самостоятельной работе с использованием источников сети интернет или с использованием словарей в библиотеке, в школьной библиотеке. Уважаемые коллеги, посмотрите еще, например, на извлечение фактологической информации. Ну вот перед детьми фрагмент мемуарной статьи Успенского. Нужно соотнести эту мемуарную статью с текстом параграфа учебника. Параграф учебника посвящен истории создания поэмы «Кому на Руси жить хорошо». И вот нужно выбрать факты, перечислить факты, которые как раз позволят детям объяснить, как менялся замысел, как постепенно менялся замысел поэмы Некрасова. Такое достаточно сложное задание. Детям нужно будет работать с составным текстом. Ну, что значит составной? Тексты составлены разными авторами, объединены только заданием. То есть нужно весь массив материала найти и в мемуарной статье Успенского, и в параграфе учебника. Но, тем не менее, это будет фактологическая информация. Можно ее представить просто в виде перечня пунктов, которые позволят понять, как менялся замысел поэмы Некрасова. Можно, конечно, представить и в форме таблицы. То есть, с одной стороны, будет материал из параграфа учебника, а с другой стороны, будет материал из статьи Успенского. Уважаемые коллеги, посмотрим еще на вариант задания, которое нацелено на извлечение фактологической информации. Ну вот посмотрите, нужно обратиться к фрагментам воспоминаний современников. Коллеги, напомню, да, мы все с вами, конечно, пользуемся этим сайтом, но тем не менее, напомню, у нас есть замечательный инструмент для работы, это сайт «Урок в формате А4». Вот как раз вы можете обратиться к нему для того, чтобы брать дополнительные материалы, но еще напомню, на сайте грамота.ру, несмотря на то, что он посвящен больше русскому языку, тоже появилась замечательная вкладка, замечательный раздел по литературе, и там вы можете брать дополнительные материалы. Ну так вот, нужно сопоставить между собой воспоминания современников и на основе сопоставления выделить те черты, которые отмечают все, и выделить те черты, которые, ну вот, отмечают только некоторые современники. И вот здесь как раз с детьми потом нужно будет подумать, можно будет подумать о том, а почему некоторые черты замечали только, например, самые близкие люди. Уважаемые коллеги, продолжим. Вот перед вами тоже формат таблицы, и эта таблица тоже вот как раз позволяет детям извлечь фактологическую информацию. Посмотрите, пожалуйста, это таблица по параграфу учебника, который посвящен особенностям личности Салтыкова-Щедрина Михаила Евграфовича. И посмотрите, как интересно таблица эта построена. Сверху, если вам, коллеги, видно, основные тезисы статьи учебника. Дальше. Идеи, высказанные авторами критических статей. А далее мои суждения. То есть на основе сравнения статьи учебника, статей критиков ребенку нужно высказать еще и свое отношение, свои впечатления, свои сомнения, свои дополнительные вопросы. Конечно, понимаем, что ученик не так подробно изучал творческий путь Салтыкова-Щедрина Михаила Евграфовича, поэтому, конечно, может быть, у него своих суждений пока и нет. Но опять же, ученики у нас разные. Но тогда ученик может поделиться хотя бы просто своими впечатлениями. Уважаемые коллеги, ну теперь мы с вами обратимся к следующей группе умений. Это группа по интерпретации и осмыслению текста. Задания перед вами представлены, посмотрите их. А я озвучу только то задание, которое сформулировано по отношению к образу Сонечки Мармеладовой. Смотрите, пожалуйста, детям даны варианты двух моделей сообщений. Вот один вариантик. Объяснить, почему Соня относится к тем героиням, которых Достоевский называет
кроткими при этом. Обратиться, конечно, к словарю. Коллеги, очень люблю это задание, использую его и тогда, когда мы изучаем «Вековую даму», повесть Александра Сергеевича Пушкина, и повесть «Бедная Лиза» Николая Михайловича Карамзина, то есть прилагательные, которые по отношению к героиням своим используют авторы, они, конечно, позволяют существенно расширить горизонты детей. Вот с одной стороны, дети, конечно, будут извлекать факты. Они в словаре найдут фактуальную информацию. Ну, по сути, они найдут истолкование. А вот дальше им это истолкование нужно будет интерпретировать по отношению к произведению. И дети опять получают множественные тексты. Это и статья в толковом словаре, это и текст художественного произведения, это и текст, собственно говоря, тех литературно-критических статей, к которым они будут обращаться, ну, в качестве вспомогательного материала. А дальше посмотрите, пожалуйста, еще один вариантик, тоже по образу Сонечки Мармеладовой. Итак, автор наделяет героиню говорящим именем София. И дальше вы, конечно, предполагаете, да, понимаете, о чем будет задание. Действительно ли Соня мученица, можно ли ее отнести к мученицам? Коллеги, у нас есть замечательный сайт, тоже не вывожу на слайд, чтобы не посчитали это какой-то рекламой. Сайт называется «Азбука веры». Думаю, что многие из вас уже этим сайтом пользовались. На этом сайте есть замечательный словарь. И вот как раз слово «мученица», «мучение» можно по этому сайту тоже уточнить. Коллеги, это примеры заданий. Кстати говоря, они использованы вот буквально на предыдущей неделе. Это задания на интерпретацию и осмысление текста. Они мной разработаны в Google формате в таком виде. В рамках дистанционного обучения дети, вот как раз мои ученики, получают это задание. Ну вот посмотрите, перед вами портрет Ивана Александровича Гончарова. А вот задание первое предполагает, что они прочитывают фрагмент биографии Ивана Александровича, соотносят с иллюстрациями, которые даны, соотносят с воспоминаниями современников и говорят не об Иване Александровиче, а о его матери. Почему о матери? Да потому что благодаря тому, сколько она вложила в своих сыновей, мы можем любоваться произведениями Ивана Александровича Гончарова. Ну, а теперь давайте мы с вами посмотрим на задания, которые можно формулировать тогда, когда мы развиваем у детей умение оценивать содержание и форму текста. Уважаемые коллеги, перед вами, по сути, особого текста-то и нет. Это задание можно предлагать после того, как дети изучили биографию Александра Сергеевича Пушкина. Ну вот перед вами замечательная картина, которую вы, конечно, знаете, Александр Пушкин на экзамене в лицее. Перед вами интерьеры Царско-сельского лицея. И вот как раз опираясь на изображение и опираясь на информацию, нужно рассказать о том, каково было обучение в Царско-сельском лицее, а потом вот как раз уже эту информацию соотнести с фактами биографии Александра Сергеевича Пушкина. Вот такой прием работы с несплошными текстами. Абсолютно уверена в том, что вы много иллюстративного материала тоже используете на уроках. Вот перед вами образец задания на объединение сразу нескольких несплошных текстов, картины, собственно говоря, и фотографий интерьеров Царско-сельского лицея. Коллеги, ну вот перед вами вариант задания на оценку содержания и формы текста. Вот здесь, конечно, вы не сможете открыть, да, ссылки на статьи об истории создания пьесы «Гроза», но еще раз упомяну, что эти статьи размещены на сайте урок в формате А4. Ну вот тоже буквально последнее задание, одно из последних заданий, которое было дано учащимся в Google форме в рамках дистанционного обучения. Ну вот посмотрите, пожалуйста, детям нужно выполнить задание следующее. На основе статей об истории создания пьесы уточнить, доказан ли факт, что в основе «Грозы» лежит реальная история. Коллеги, вы знаете, что были версии о том, что Александр Николаевич Острозский не придумал сюжет, а взял реальную историю, но на самом деле критики давно уже эту версию опровергли, потому что в семействе Клыковых это произошло чуть позже, чем появилась сама пьеса Александра Николаевича. Вот такой вариантик на оценку содержания и формы текста. То есть нужно детям оценить, доказан ли этот факт. А вот в статьях-то как раз говорится о том, что факт не доказан. С одной стороны, дети извлекают информацию, а с другой стороны, они ее, конечно, преобразовывают и оценивают.
Коллеги, хочу обратить ваше внимание и на другие варианты работы. Еще раз акцентирую ваше внимание на том, что урок литературы – это все-таки в первую очередь урок смыслового чтения. Да, мы развиваем попутно функциональную грамотность, но при этом мы с вами понимаем, что мы должны сделать все, чтобы не утратить интерес детей к чтению художественных произведений. На мой взгляд, горизонты юных читателей могут расширить, могут раскрыть вот такие приемы работы, как представлены вам на слайде. Что значит музей вещи? Можно, конечно, назвать музей вещей. Это такой прием, который предполагает, что ученики на урок, это может быть завершающий урок. Я иногда бывает, что прошу тех детей, которые уже прочитали это произведение, принести на первый урок. В общем, это урок, на котором дети, это может быть и внеурочное мероприятие, на который дети приносят некую вещь, которая принадлежала, да, герою этого произведения или принадлежала автору. Уважаемые коллеги, очень любопытно всегда бывает рассматривать те клочки, на которых писал Хлестаков, не Хлестаков, извините, на которых писал Городничий своей жене, прошу прощения, оговорилась, в пьесе «Ревизор». Ну, это вот как раз была записка жене по поводу приезда Хлестакова. Почему говорилось о Хлестакове, хотела сказать вот, что очень любопытно бывает смотреть, когда дети в этот музей вещей приносят письмо Хлестакова. Я, как правило, прошу не читать этот фрагмент в произведении, остановиться. Вот не читать, пока остановиться и действительно сочинить письмо от лица Хлестакова. И бывают, конечно, замечательные продукты творческой деятельности учащихся. И вот как раз такой музей можно собрать. Разумеется, хранить его этот музей негде. Его можно только оцифровать, отсканировать, сфотографировать. Но эта идея интересная, она позволяет детям более глубоко проникнуть в содержание текста, разобраться с сюжетом, разобраться с теми повествовательными деталями, которые были очень важны самому автору. Уважаемые коллеги, еще один прием – это прием «Открытый микрофон». Это буквально 5-минутки. Можно договориться, чтобы дети не устали, проводить эти 5-минутки, допустим, только раз в месяц, и тогда этот интерес у детей не будет угасать. Просто по опыту своему говоря о том, что если каждый день это делать, каждый урок, каждую неделю, то, конечно, интерес у детей тоже пропадает к этому виду работы. Открытый микрофон предполагает, что в течение 5 минут любой желающий, всего 5 минут есть, любой желающий должен заразить окружающих книгой, которую он в этот момент читает. И в эти 5 минут он может делать все, что угодно. Он может пройти по классу, по кабинету, показать обложку. Он может в этот момент показать инсценировку. Может в этот момент, например, прочитать фрагменты этой книги. Он может просто пустить слайд-шоу и показать иллюстрации. То есть это может быть все, что угодно. Главное, что микрофон открыт, то есть ему дана возможность представить это произведение. Конечно, можно задать форму сразу, то есть говорить: ребята, от вас буктрейлер, ребята, вы пишете отзыв. Но на самом деле, когда форма свободная, коллеги, у кого-то включен микрофон, поэтому нам сейчас будет сложно услышать друг друга. Уважаемые коллеги, вот на самом деле, когда форма свободна, получается очень интересное представление книг. Некоторые ребята представляют не книги, а автора, и тогда они выбирают какой-то факт биографии этого автора. Ну, допустим, не только то, что он замечательный писатель, но то еще, что он альпинист. Уважаемые коллеги, вот такой прием работы. Еще один прием, абсолютно уверена в том, что вы его тоже используете, это прием создания альманахов. Мы с вами действительно предлагаем детям, чаще на уроках русского языка, но тем не менее, предлагаем детям творческие работы, которые связаны, например, с конкретной датой. Вот сейчас у нас был замечательный юбилей Владимира Ивановича Даля. В частности, в Сыктывкаре прошла акция «Далевский диктант». Можно было предложить детям создать свои небольшие миниатюры о том, что они узнали об этом датчанине с русской душой. То есть можно было так и назвать этот альманах «Датчанин с русской душой». И вот здесь как раз-то и нужно было доказать, что Даль действительно
русский своей душой. Альманах предполагает, что это произведение разного жанра, это может быть эпиграмма, почему бы и нет, это может быть эпиграф, это может быть ода, это может быть баллада, это может быть рассказик, все что угодно. И вот такие альманахи можно потом делать и в типографском виде, тем более, что это не так дорого сейчас стало, как раньше. Я уж прошу прощения за то, что стала говорить, да, о материальной стороне. Но вот такие альманахи тоже позволяют детям понять, что и они создают тексты, которые потом кто-то будет, конечно, читать. Уважаемые коллеги, еще один вид работы, который рекомендовала бы на уроках литературы, это путеводители. Конечно, не все дети соглашаются работать в этом формате, эта работа сложна. Путеводитель предполагает, что ребенок создает в электронном формате карту, например, мест действия в произведениях конкретного автора. Вот такой интересный путеводитель получается по роману «Герой нашего времени». Путеводитель может быть создан и по местам, в которых жил в разное время тот или иной писатель, поэт или драматург, а может быть даже и критик. Уважаемые коллеги, еще одна форма работы – это сообщество иллюстраторов. Конечно, вы все тоже задаете такую работу, даете детям такую работу по созданию иллюстраций, но мы с вами понимаем, что эта иллюстрация будет иметь свой вес тогда, когда ученик не просто создает ее, а когда защищает. Здорово, если он использует фрагменты текста для того, чтобы составить подпись к этой иллюстрации, но еще более интересный вариантик, когда сам ребенок придумывает, ну, например, условно, да, стихотворные или прозаические строчки для того, чтобы пояснить, что на этой иллюстрации в символическом виде он показал. Уважаемые коллеги, разного рода экскурсии по страницам и рекламные акции тоже призваны пробудить желание читать в наших юных учениках. Коллеги, ну вот хочу привести пример еще одного приема, это книжная полка. Конечно, эти книжные полки, ну, честно говоря, не такие уж большие, да, сейчас в современных домах. Хорошо, если на этой книжной полке вообще лежит хотя бы электронная книга или хотя бы планшет, на котором можно тоже читать, на который можно загружать произведения. Ну вот книжная полка предполагает, что ученики говорят о самой-самой любимой их книге, которая стоит на почетном месте, допустим, на этой книжной полке. Ну вот в отличие от предыдущих, да, приемов, тогда, когда, например, я провожу вот такое мероприятие, такой урок, я, к сожалению, ограничиваю детей для того, чтобы они могли выбрать крупицы самого ценного. Ну, допустим, мы договариваемся, что у них есть только минутка, но за эту минутку нужно рассказать обо всем. И мы, конечно, понимаем, коллеги, что, во-первых, когда ребенок представляет книгу, он еще раз называет автора, обращается к символическому подтекстовому смыслу названия, он обращается к героям и называет их, он, конечно, находит кульминационный момент, а значит, работает с композицией. Он, конечно, прорабатывает и сюжет, и фабулу, а это значит, погружается в замысел автора. Он, конечно, ищет основную мысль, а это значит, что он извлекает информацию, он ее перерабатывает, он ее оценивает и он ее использует. То есть он владеет всеми навыками читательской грамотности. Уважаемые коллеги, вот на этом мы с вами сегодня работу, вот как раз по вопросу о формировании читательской грамотности, функциональной грамотности на уроках литературы будем завершать. Уважаемые коллеги, если у вас остались вопросы или если у вас остались, допустим, какие-то рекомендации, которыми вы бы хотели поделиться, то, пожалуйста, поделитесь. Уважаемые коллеги, будем завершать нашу работу. Желаю вам успехов в профессиональной деятельности. Всего доброго, до свидания.